История 1. Моя девушка с детства занимается спортивной гимнастикой. Так я думал. А когда на нас в переходе напало двое грабителей, я узнал, что нифига не гимнастикой она занимается, а боксом. Сказала, что мне не говорила, потому что боялась, что неженственной посчитаю. История 2. Мне соседка жаловалась на храп из нашей квартиры. Передайте мужу, чтоб перестал. Я-то сплю крепко, и мужа решила не донимать. Пока не проснулась однажды среди ночи и не увидела, что он тихонько спит на боку, крепко прижав подушку себе на ухо. История 3. С автомобильного форума выбор первой машины. Вот тут мне подсказывают, что первую машину надо брать отечественную. Расхлестать ее в хлам по неопытности, натрахаться с ремонтом. Потом купить хорошую иномарку и, обливаясь слезами счастья, ощутить себя в космическом корабле далекого будущего. История 4. Жена моего друга обнаружила у кота пятнышко на животе. Без шерсти. Лишай. Потащила зверя к ветеринару. Диагноз – это пупок. После этого случая мы с супругой отыскали пупки у наших двух котанов. Они розовые и круглые и находятся почти посередине кота. После того, как я о этом случае рассказал коллегам на работе, игра «Найди пупок у кота» получила характер эпидемии. История 5. Девушка в автобусе говорит по телефону: «Да, я к вам примерно через час приеду. Наверное, лучше, чтобы вы меня встретили». «Как вы меня узнаете?» «Ну, я высокая, стройная девушка. На мне надето черное пальто, черная юбка. Сапоги черные, сумка, в общем, вся в черном. И с косой». В разговоре наступает длинная пауза. Молчание затягивается, и девушка добавляет: «Коса — это прическа такая».